Приколи его. А, ну наоборот, Карлонина. Тогда в Hyundai... Ёб твою мать, блядь. Видеофиксация ребятам нужна. Да пипец, сандалились, блядь. Паш, поехали, время, блядь. Андрей говорит, ну поехали. Идиот, блядь. Да занесло Хальчика на девятке, убил, блин. А, перед Нарой прям. И убил этого как. Фальца, И убил Фальца, да. Пиздец, блядь. Я собирался, ничего, Андрюху отвезти помыться и поедем машину смотреть.